Ну давай, проезжай мимо чуть-чуть. Итак, ну что, всем привет, а у нас новое путешествие, и в этот раз мы направляемся в город Нальчик, и едем мы в гости к горцам. Горцам посмотреть знаменитость такую, как Шато Эркен. Мы еще в принципе ни разу там не были, поэтому поедем посмотрим, ну и, как говорится, вам покажем. И в это такое небольшое путешествие мы отправились двумя мотоциклами. С нами, как видели, поехал в этот раз Дмитрий. Никто, в принципе, больше не соблазнился. Ну, это больше такая поездка выходного дня, поэтому особо от нее чего-то ждать. Ну, опять же, как чего-то ждать? Мы же все-таки едем к горцам, поэтому посмотрим, что там будет. И, в принципе, у нас по путешествию, да, если мы обычно ездим в сторону Нальчика, это мимо Пятигорска, здесь, ну, Минвод, вот эта часть проезжаем, то сейчас мы решили прокатиться мимо Курсавки, посмотреть наш большой Ставропольский канал, вот как раз сейчас он на видео, и получается мимо Суворовской промчаться уже до Пятигорска. Но опять же, это такая, знаете как, не такая магистраль, можно сказать, а проселочная дорога, потому что, ну, туда мы решили промчаться по вот такой вот проселочной, можно сказать, дороге, и обратно уже поедем по более быстрой, ну, потому что домой, в принципе, вот сколько мы уже не путешествовали, а домой все-таки хочется ехать побыстрее, и поэтому смысла нету оставлять что-то интересное на обратную дорогу, это опять же как рекомендация многим. Потому что когда вы едете туда, у вас такой большой ажиотаж, интерес, посмотреть то, это по локациям. А домой уже, ну, все-таки домой едешь, да, и уже притапливаешь по максимуму. И как вы можете видеть, мы уже приближаемся, да, к Пятигорску. Вот эти как раз 5 вершин, которые здесь знаменитые. Одна из них, которую сейчас вы видели, это Грабештау. Ну а тем временем мы уже потихонечку приближаемся к границе Кабардино-Балкарии. И, ну, у нас, как обычно, без приключений просто так все не проходит. Подъезжая к границе, ну, на самом деле мы не ожидали, но здесь почему-то начали останавливать всех байкеров. А у нас по времени уже, получается, в Нальчике старт был пробега, и нам хотелось успеть на пробег, а оттуда уже все вместе на Шато Эркен. Ну, как видите, здесь полицейские просто безоговорочно всех мотоциклистов останавливают. Хотя уже здесь, уезжая от этого поста, да, уже все отлично, мы проверочку прошли. И у нас, получается, я смотрю, приближается, ну, где-то колонна, может, мотоциклов 12. И он уже, ну, видимо, устали, потому что все-таки много мотоциклов ехало на этот байк-слет. И он уже, ну, этому товарищу машет, ну, сотруднику своему: я тебя прошу, все уже, хватит их останавливать. А он не слышит, они, ну, у нас напряженная ситуация, да, в этом регионе. Он, получается, никого не слышит. И давай опять этих всех на стоянку загонять. Давай на проверку документов. Ну, а так вообще, конечно, регионы у нас не сильно спокойные. Иногда. Поэтому я думаю, что ничего тут возмутительного нету. Это все-таки работа сотрудников, которые за безопасность нашу отвечают. Ну, давайте отойдем от лирики. Мы уже потихонечку приближаемся, как вы видите, к городу Нальчик. Получается, въезжая через основной въезд, ну, главный въезд в город Нальчик, да, вы обязательно увидите такую достопримечательность, как мемориальная арка Дружбы. И опять же, ну, достопримечательность, да, этого города. Вообще, в принципе, в Нальчике, ну, для нас это, наверное, топовой достопримечательностью является это все-таки Чегемские водопады. Это вот, кстати, на данный момент вы эту арку Дружбы можете наблюдать. Ну, мы не раз на этих Чегемских водопадах были, поэтому сейчас заезжать смысла не увидели. Тем более, как я уже сказал, нам надо было поспешить. И у нас все-таки встреча здесь для старта колонны. И еще, кстати, одна из немаловажных миссий у нас была, это то, что ребята, да, которые чуть подзастряли на самом посту, они попросили предупредить организаторов, что немалая колонна все-таки собралась. Это вот, кстати, мы встретили из Невиномысска Юра, Стальное колесо. Ну, в общем, мы уже здесь, на старте колонны. Ну и получилось довольно-таки у нас еще и с запасом, мы минут на 15 раньше приехали.
Вот, кстати, в этот момент мы как с большим пристрастием допрашивали Юру о его новом путешествии. Он, получается, из Хабаровска. Они приехали на мотоциклах до Черного моря. Ну, как говорится, от моря до моря, да, coast to coast, наш российский такой получился. Ну и как видите, уже задержавшиеся подтягиваются. Мы решили сделать вот такую небольшую фотографию на память. И быстренько собираемся, поскольку у нас уже старт колонны. Колонна собралась довольно-таки немаленькая. Ну как, ну пробег был прикольный, да. Единственное, и ну для нас опять же из минусов, что так показалось, да, мы не проехали, ну даже мимо той же арки не промчались. Как-то я опять же, может быть, ну я на Шато Эркен никогда не ездил. Может быть, это такой маршрут туда, что через центр не проедешь. Ну, не хватило немного достопримечательностей на этом пробеге. Ну, а так, в принципе, организованная колонна, все прилично. Сотрудники нас встречали, провожали, на перекрестках перекрывали. Поэтому, ну, к организации вопросов нет. Ну, по пробегу, как видите, у нас получился просто такой интересный пробег. Мы выехали из города и уже поехали по трассе в сторону самого замка Шато Эркен. Замок Шато Эркен не просто так назван, его, ну, владелец, который все это организовал, он действительно постарался получить статус шато. И поэтому, ну, там довольно-таки очень интересная история. Не берусь рассказывать, потому что все-таки Google вам в помощь. Я думаю, что там более достоверно все и интересно вам расскажут. Ну, а так, забегу вперед, мы, в принципе, очень хотели побывать в этой локации, и поэтому, ну, с удовольствием отправились в это путешествие. Знаю, что там тем более будет ночевка именно на территории самого этого как раз таки Шато Эркен. Ну и опять же у нас был такой небольшой, да, казус с маршрутом. Мы доехали, и сами сотрудники так говорят, мы немного не туда повернули, не здесь, там чуть-чуть пришлось развернуться. Потом сказали, нет, давайте дорогу проложим. Ну, короче, даже они заблудились, местные здесь. Ну, это так, чуть у нас такое отвлечение от маршрута было. В принципе, никого не напрягло, все это было довольно-таки быстро. Сам маршрут, несмотря на то, что мы ехали по такой вот, ну, проселочной дороге, да, наполнен всякими садами интересными. Ну, опять же, кому интересно, мы, допустим, любители, да, вот, ехать, рассматривать местную, там, вот эту флору и фауну, как говорится. Поэтому мы с удовольствием там наслаждались этими видами. Вот, кстати, сейчас вы увидите всю протяженность колонны. Там мы немного обогнали. Все-таки это регион горцев, тут не так просто обогнать некоторые автомобили было. Поэтому мы вот решили заснять. Ну, интерес был, потому что, ну, колонна собралась немалая, к горцам приехали довольно-таки из разных регионов люди. Вот, кстати, на заметку тем, кто туда поедет. Мы, когда направились, получается, с пробега в Шато Эркен, мы думали, где-то там найдем какие-то ларечки, магазинчики, да, чтобы прикупить там ту же воду, там, ну, до фестиваля, пока он раскачается, да. А здесь приехали, на самом деле, здесь не особо так и с магазинами. Тут единственное, там на выезде кафе присутствует. Ну, а тем временем, как вы можете наблюдать, мы уже подъезжаем, вот на горизонте уже видно сам замок, этот Шато Эркен, который расположен на озере. Так, по поводу финансовой составляющей, стоимость въезда за человека это 1000 рублей. За палатку здесь ничего не брали, вы размещаетесь на удобном вам месте. Кстати, много очень людей приехало на автомобиле. Дополнительно, я думаю, что они приехали на автомобиле, привезли такие довольно-таки большие палатки. И им даже разрешили с собой привезти мангальную там часть. Кто-то привез, даже шулюм варил. Ну а мы тем временем, как вы можете видеть, заезжаем уже на территорию. Подобрали себе несколько локаций и решили остановиться просто в эпичном месте. Это в районе Павлинов. Павлины любят отцедить, мы будем им включать. Тут, кстати, белые курочки какие-то модные.
И разместившись, мы посмотрели главную достопримечательность, а сейчас покажем само мероприятие. Проходит при поддержке администрации. И так, друзья мои, к микрофону я прошу подойти заместителя главы администрации, потому что поддержать сборище негодяев на мотоциклах далеко не каждая администрация себе позволяет. В дороге мотоциклистам сегодня произойдет передача, очередная передача флага. Передает, так. Ага. Сегодня мотосообщество. Есть еще одна акция, о которой... Поэтому Кабардино-Балкарской республики. Счастья вам, удачи, благополучия, всего самого наилучшего. Махачкала, насколько мы знаем, тоже окунули этот флаг в море. До нас он еще доехал влажный, до вас уже доехал сухой. Прошу не обижаться. Сколько раз бы мы не выезжали, столько раз мы заезжали к своими родными и близкими. Чтобы этот флаг передается, чтобы не забыть. Этот флаг идет с Махачкалы до Москвы, с Бреста до Москвы, с севера до Москвы, а с Москвы до Владивостока этот флаг дойдет. И окунаться будет в Тихом океане. Так же вот. Флаг от Северной Осетии наших братьев мотоклуба принимается. Передаем эстафету вам. Доброго дня всем. В этом году действительно очень интересная ситуация получилась. Да, здесь, на этом мероприятии у горцев происходит история. Собрались клубы, которые участвуют в «Волне памяти». «Волна память» — это дань памяти нашим друзьям, близким, знакомым, которые не доехали домой. Поэтому этот флаг памяти передается от клуба к клубу как память и дань уважения и дружбы. Мы этот флаг везем в Ростовскую область, который действительно дальше поедет до Владивостока. Поэтому всем, кто сегодня присутствует, думаю, будет приятно быть участниками этой истории. Клуб «Сарматос» этот флаг везет в Ростовскую область, передает клубу «Олдвей», который его передают дальше эстафетой дружбы и памяти. Друзья, пользуясь случаем, хотели бы сейчас поздравить мотоклуб «Горцы» с прошедшим буквально недавно днем рождения и вручить небольшой подарочек от нашего клуба, скромный. Аслан, можно? Мотоклубу «Горцы» от мотоклуба «Стального колеса». Вот такой небольшой вот. Просто почему такая символика, объясню сразу. Потому что мы все родились в СССР, все мы дети оттуда. Поэтому пусть будет такая небольшая память и ностальгия. Юра, ты как всегда впереди паровоза бежишь, конечно. Спасибо тебе большое. Спасибо, что вы есть. Это самое главное для меня. Для меня самое главное, что я вижу вот и знакомых, и незнакомых, и давно не видела вот очень многих ребят. Я всегда рад этому. Страю
праздника давайте вкратце сегодняшнего попробую, праздника. Официальную часть пока регламент считаем рассказывает. законченной. У нас здесь Скажем так, куча выставочных мотоциклов. Трициклы. Так вот, Такой дальше фудкорт часть здесь. Официальная, которая будет состоять Небольшой, из всё это на большого фоне замка. количества хорошей, качественной музыки, которую Так, мы и сегодня я будем пошел, покажу слушать, сейчас, наслаждаться и, может быть, танцевать. где у нас находится. Это, конечно, Ой, посмотрите, какая красота. Как сказать, не употреблять, поедание, вот хорошее слово, поедание вкуснейших национальных деликатесов. Без комментариев. которые здесь же, Сюда мы еще вернемся. площадке готовят в вашем присутствии. Ну, просто невозможно не попробовать. Это попытка, ну, это почему говорю попытка, потому что, ну, говорят, что не все получается. Поучаствовать в мотоконкурсах и соревнованиях, которые мы устроим прямо здесь. Ну, вот это точно, я сегодня посещу место. И самое главное, это вот это общение дружеское. Вот это тазик плова. Так, ладно, пошли посмотрим сегодня наш лагерь. Так, это получается флаг памяти передают. Итак, дамы и господа, собственно говоря, открывает нашу музыкальную программу. Мы решили сегодня недалеко размещаться. Так, кто вот этого мужчину выключит громкость, отрегулирует. Вот сегодня чувствуем, будем ждать это с нетерпением. Так, ну а тем временем пришел в наш лагерь. Вон они сидят уже, едят без меня. Что же вы за люди? На очередь 40 человек. Я упал, блин, без очереди. Так, говорит, что шикарные люля без очереди для нас. Все, прерываю этот репортаж. Прерываю этот репортаж. Все, извините. Люди приехали издалека, между Мы нашли Индиан. Ирина. Мне очень нравится, мне подходит. Продается, да? Так, моя любимая песня звучит, но они все-таки решили прогуляться в сторону замка. Я поехал туда, там закрыто. Я поехал вот тут тоже закрыто. Я говорю, Серый, как хочешь, нет, там закрыто. Та-дам! Тут все серьезно. Горцы, Нальчик, Шато Эркен. Удивляюсь, эти мотоциклисты такие столы с собой привезли, глянь. О, этот трицикл нам знаком. Ага, внедорожник. По тротуарам. Кстати, знаешь, они неплохо. Они тут должны были. Ага, вот где Алексей спрятался. Ну ничего, мы ему выскажем потом. Ира, пойди проколи одно колесо, у него все равно их 3.
решила раскрыть тайну. Да-да! Ставрополь. Всем привет. В общем, не знаю, как так получилось. У людей шашлык, у людей классные люди. От моря до моря проехали. Это вам не кост-ту-кост. Это Черное море и Тихоокеанское море. Северный Ледовитый океан, Да. и Черное море. Ё-моё. Добрый вечер. У них тут все красиво как. Все, мы по 50 пришли. У них это, понимаешь, как будто все нормально. Да я тебе перекину видео, если хочешь. Что ты палишься? Ребята, нормально. Вообще, прямо, они 2 вагона купированных сделали. И плюс еще 2 самолета купили. Ты вообще где кресло вытащили? Ты еще не решили, как их использовать эти самолеты. Прикинь? Вообще дело. В самолете, прикинь, Вот эти блогеры понаехали, надоели. Ютуберы. И, в общем, дошли мы до нового палаточного лагеря. Здесь девчата отдыхают. Какой-то мальчик с ними. Там молодые люди, но они скрывают свои, да, все блюда. Он с двойным дном, я знаю точно. Ё-моё, здесь все так плотненько с мотоциклами. Вон Ирина идет, зачем-то нас снимает. Замок у нас. Опять мотоциклы и опять байкеры. Ютуберы, блядь. Ютуберы. Я, короче, стою на правах. Сергей, ну мы тогда еще хорошо жили. А сейчас живем. Сейчас мы чуть хуже живем. Дальше разодрала эту машину. Эту историю знаешь? Да? Нет. Я ее теперь не знаю. А это что у тебя? А мне нечего перевозить. Откуда я помню? Помнишь? Реально, ты приехал с мной, и хотел шикарно меня. И я такая вышла. А это что, все твои вещи? Так, итак, у нас наступила ночь. В разных лагерях тут по-разному встречают эту ночь. И потихонечку мы пока шагали. И уже дошагали до основной сцены. Серый, у нас пусто. Дин-дин-дин-дин. У кого-то пусто, у кого-то капуста. Я вообще ничего не вижу. Солнце слепит прямо в глаз. Димка чуть не навернулся, гляньте. За собой и любите, будьте любимы. Спасибо вам. Ё-моё. Что вы украсили Оказывается, тут все веселье. Самый. Привет! Я как зовут? Ира. Да. Аня. Сережа. Сережа, молодец. Ой, Сережа всегда молодец. Друзья, здравствуйте еще раз. Как настроение? Подожди секундочку. Мне сказали, что вы здесь целый день находитесь, да? Ужас, как вы это выдержали. Спасибо самым стойким. Это вы все, друзья. Спасибо, что дождались. Вау. Swim every ocean, just to be with you. Fix what I've broken. I've done every mountain, swim every ocean, just to be with you. Fix what I've broken. Так, в общем, нас здесь ждали. Нам одну люляшечку приготовили. Вот здесь. И сейчас хичин с сыром. А почему один? Почему один? Потому что я один. Я один. И вы одна. А почему один? Да, почему один? Давай 2. Делай 2. Ну что-то уронили. Это я уронила. Если второй я буду лепить, можно? Иди слепи. А какая обстановка здесь. Никто даже не ожидал, что столько любви мы в Кабардино-Балкарии встретим. Правильно? Конечно.
А вы знаете песню, кстати, про Кабардино-Балкарию? Ну, какую-нибудь такую вот, ну, прямо чтобы... Подождите. Нет, а вот, ну, старая, вот эта вот, которая, ну, здесь местные поют. Кабардино-Балкария, гордая, сильная, славная. Кабардино-Балкария, знай, мы гордимся тобой. Я ж его нежно размещаю. Я ж его нежно раскрываю. Молодец. Ах, раскрылся. А, я? В Арабисе требуется поворот. Александр Голубикова. О, а какой я шашлык готовлю. Так, у нас Ирина заказала вот такие шикарные кабардино-балкарские хычины. Это просто вообще... Я говорю, хычины ты заказала, Ира. А, старые подружки встретились. Пожалуйста. А вы откуда? Ставрополь, блин, это очень далеко. Вы знаете, мы сами из Михайловска. Да. Мы знаем, это далеко. Да, это далеко, да. Михайловский Ставрополь. Вы на оленях ехали, потом на перекрестных, да, на поезде.
Моей душе нет больше места для тебя. Я свободен, словно птица в небесах. Те, кто издалека, у вас есть шанс победить, получить приз от мотоклуба «Горцы». Да подожди, это мы Ставрополь, самые далекие ребята. Памятный видел, и да, вот с этой стороны заходим. Я из Крыма, из Астрахани видел тут сегодня на сцене людей. Москвичей я тут видел, не знаю, правда. Ой, можно без музыки? Не надо, музыки сейчас точно не надо, точно. Ну как, прописку, пин-код от карты нужен, СНИЛС. Ну все, в общем, все, что... Да нет, просто свидетельство о регистрации мотоцикла. Как это? Так, вы сами скажите, что я буду смотреть. Я вам верю полностью. Итак, откуда? Сколько? Город Орел, в общем, получилось 1814. 1814 километров. Очень неплохо для такого, ну, скажем так, не самого большого феста. Человек собрался и дунул, как говорится, из орла. Ну, сначала дунул, а потом уже, конечно, на мотоцикл сел. Я дунул, он нормально. И по дороге тоже дул, да? Не знаю. Осуждаем, мы осуждаем. Мы не имеем права об этом говорить положительно. Так, вас как зовут? Михаил. Откуда вы, Михаил? Херсонская область. И вы оттуда приехали, да? Сколько километров? Точно не считал, заезжал в Ставрополь, ночевал, приехал дальше сюда. Примерно вы можете прикинуть? По бензину. Вот я знаю, сколько я раз заправился. 1400. Ну, пока у вас второе место, давайте поаплодируем. Вот что значит, говорят, охота пуще неволи, понимаете? Бешеному кобелю, да, охотнику рыбаку, ну и еще там два персонажа. Да. Как вас зовут, откуда вы? Екатерина, Минск. Из Минска. О, друзья мои, вообще дальнячок такой. А что за мод? На чем вы ездите? Кавасаки Вулкан. На вулканчике 600, да? Хорошо. Сколько километров? 2550 километров! Вот эта хрупкая девушка, посмотрите, на вулканчике 600-очки, так вот тихонечко и 2600 километриков отмотала, на колеса намотала. Так, как зовут вас, откуда вы? Я Сергей, и я ее хвостик. Так вы второй номер в этой ситуации. Прикольно. Я хочу добавить, что это хрупкая девушка. Мы вместе с ней сделали позавчера норматив ЖЖ 1610. Вот так вот. Давайте поаплодируем, друзья мои. За сутки надо проехать 1000 миль. И получается норматив ЖЖ. Для непосвященных рассказываю. Железная жопа. Нет, он реально так называется. И это довольно трудно его сдать. Вот реально трудно. Надо проехать за сутки 1600, сколько там, 610 километров, при этом отчитаться этими чеками по заправке. Если вы там где-то едите, тоже чеками, то есть подтвердить, что вы прошли этот путь не словами, а документами. Это очень серьезно. Давайте поаплодируем. Аплодируем. ЖЖ, это да еще в паре ЖЖ. Слушайте, вы не маленький мальчик, как вот на 600-ке это все? Или вы на двух мотиках? Нет, я на высокий БТР 1004. Ну вот это все на места становится. Я думаю, как вот эта бедная пони прогибалась там под всем этим, да, как комбо вот это вот, да. Как зовут вас? Я не знаю, почему я сразу не ушел. Крым Андрей. Поздороваться был. Откуда, Андрей? Крым Андрей. Крым. Сколько километров? Вчера 680 проехал, сегодня от Ставрополя сюда не заметил сколько. 270. Ну да, 270. Ну нормально, так. Ну, можно, конечно, но под аплодисменты. А что, собственно? Все по-честному. С
Спасибо, господа, спасибо за участие. Ну, вы герои сегодняшнего вечера. Однозначно, тут даже вот и нечего. Мало того, то есть не просто самый дальний приезд, дальнобой, так еще и ЖЖ. Это прямо труевые байкеры. Вот так вот. Давайте нам, пожалуйста, подарки. Железная жопа рулит! Ой, не знаю. Ну у них 2 мотоцикла. Наверняка и кофров много. Есть куда сложить все подарочки. Ну, рюкзачок придется купить, значит. Что такое, если все не поместится. Спасибо, спасибо, друзья. Приезжайте почаще. Вот они, герои нынешнего фестиваля. Мотоклуб «Горцы», МСС, город Нальчик. Аплодируем им. Вот прекрасные слова. Спасибо. Спасибо. Мне приятно видеть ваши улыбки, ваши довольные лица. И поверьте, вся наша усталость, все нервы, все проблемы уходят на второй план, когда мы видим, что это все было не зазря. Спасибо вам большое. Отдыхайте. Спасибо, горцы, спасибо. Мы с вами. Спасибо. Бежит ручей, течет ручей, бежит ручей, и я не чаю, и ты не чай. Течет ручей, бежит ручей, и я не чаю, и ты не чай. Хвастаешься? Ты прощаешься со мной, чем бомбина зоры. 2 кости и белый череп, вот моя эмблема. Называй меня теперь Терминатор Немо. И наше все воевает, и под солнцем лед не тает, и порой зима встречает нас дождем в декабре. Любим или нет, не знаем, мы порой в любовь играем, а когда ее теряем, не судьба говорит. Лаванда, горная лаванда, наших встреч с тобой. Синие цветы, да-да-да-да-да-да. Итак, всех с добрым утром. Поскольку, опять же, это уже не доброе утро, а все-таки обед. Вот такое вот мероприятие, в общем, у нас получилось. И мы потихонечку выехали, собрав все свои вещи, в сторону дома. А в сторону дома без приключений нельзя, поэтому... А то лицо такое. Здорово. Улыбайся. Улыбаемся и машем. Ну и в общем, как обычно, по дороге из Кабардино-Балкарии в сторону Ставропольского края на посту нас остановили. Но опять же не нас, там был общий какой-то досмотр, в общем, очередные приключения. Но опять же, имея даже в колонне трехколесный транспорт, нас с уважением все вперед пропустили, без каких-либо там претензий.
И мы стартанули одни из первых после вот этой вот досмотровой ситуации. Ну и как я уже ранее говорил, все-таки дорога домой, мы уже стараемся никуда не заезжать, не останавливаться и по максимуму топить до дома получается. Ну и опять же, здесь дорога реально позволяет, мы уже здесь не раз ездили, опять же в сторону Грузии здесь мы ездим часто. Здесь в плане вот дорожного покрытия и вообще в принципе ситуации на дороге, да, вообще, ну посмотрите, как говорит мой старый друг, дороги приходи кататься. Поэтому вот и разделительно, и едешь, и опять же 110 километров здесь ограничение. Ну, в общем, приятно прокатиться. Ну и вот он слон, символ Ставрополья, как говорится, Ставрополь город слонов. А до свидания, Все, прощайтесь. Итак, друзья, как всегда подводим итоги нашего путешествия. А итогами нашего путешествия это, как всегда, в нашу копилочку воспоминаний добавилось еще одно интересное путешествие. Поэтому и я вам рекомендую не сидеть дома, путешествовать. Горцам спасибо за организацию. Ну а всем счастливо, удачи, до встречи на дорогах, пока.